между слов. Вот песня «Шаманы, я русский» вам не нравится? Она нормальная, но, во-первых, она одна. Но еще «Встанем» есть вторая. Назовите третью. Я не знаю. Ну вот и я не знаю. Спросите Басту, я вам там 10 их скажу. Почему? Потому что они, во-первых, крутые, они есть в караоке, они есть у тебя в телефоне, и ты с ними там в некотором смысле вырос. И да простят меня тоже наши зрители. У молодого Моргенштерна тоже было очень круто, много всего. Сейчас это не принято говорить, сейчас у него мало что получается, но в свое время у него получалось очень круто, и у меня до сих пор там треков 10 его в телефоне остались. Просто надо стараться. И нашим сервисам я тоже самое хочу пожелать, чтобы они старались.